Какая зима была большая. Сейчас пойдем с Саней, с товарищем своим, с моим. Пойдем сейчас в лес. Хотим разжечь костер, лагерь подготовить и сварить чая. И просто в лесу посидеть. На улице сегодня прохладно, наверное, градусов 15. Месяц сейчас февраль, 2 число. Вот у меня сзади рюкзак, пенка. Ну, походу раскорочу, мы там с собой взяли. Топор с собой беру, Вира. Хочу его протестировать. Смотреть, как он работает. Такая зима в Балашове, блин. Снега очень много навалил. Не знаю, как мы пойдем. Пойдем через Хопер. Где-нибудь на берегу там встанем. Короче, иду я один. Саня куда-то уехал. Не столько народу подписывалось. Пойти костер в лесу пожечь зимой. И, короче, все слились. Ну, я раз собрался, пойду один схожу. Хопер, спуск. Что-то тут не протоптано нигде. Буду смотреть, как дальше спускаться. Вот, вышел я на лед. Там не стал спускаться, чуть подальше прошел. Сейчас с рыбаком побеседовал. Сказал, что лучше вот здесь пройти. Здесь тропинки. Палатка стоит, рыбаки рыбачат. Такой вот хопер зимой. Вон там комбинат в той стороне. Лес, не знаю, там в лесу есть тропинки-то, чтобы пройти можно было. Лыжник поехал. Зимой переходить. Лучше переходить по тропинкам, где ходят. Потому что в некоторых местах есть промоины. По крайней мере на Хопре. На других реках тоже. Поэтому нужно стараться идти там, где уже люди ходили. Сейчас подходил там в одном месте. Не было следов. Ногой наступаю, а снег глубокий, а по снегам вода. И по снегам тепло, там тает все. Вот, и можно на рыхлый лед нарваться и провалиться. Вот, а по таким тропам самое то ходить. Дров идет полным ходом. Саня, блин, не пошел со мной. Думал, он лопату возьмет. Короче, в лесу зимой, когда много снега, делать нечего, блин. Тяжело очень по снегу идти. Глубокий, по колено. Вот сейчас здесь вот буду костер пытаться сложить. Не взял с собой рожек. Придется подручными материалами разжигать. Вот есть какие-то сушины. Топор у меня, испытываю, с длинной рукоятью. Длинная рукоять удобно. Конечно. Вот рублю потихоньку. Ошибку. У меня одна зажигалка. И мало разжижки. Ну, сейчас вот будем делать. Так, костер сложил. Это уже покрупнее буду подкладывать. Снега подо мной метр, наверное, целый. Сейчас не знаю, как это все будет гореть. И таять снег будет. Лунка будет образовываться внизу. Как костер мне туда провалится. Вот. Кстати, что-то довольно быстро разгорелся. Летом даже сложнее костер разводить, чем зимой. Как-то дрова, они какие-то высушенные такие, вымороженные, и они быстро загораются. Вот. Так, блин, сразу такой уют возникает, когда огонь. По лесу идешь, что-то все такое враждебное, блин. Снег, что-то холод. Вот, а потом раз лагерь разбил, костер разжег, и все, и как в сказке 12 месяцев. Так что вот я сегодня один. Саньку я привет передаю. Пришел к нему, а он куда-то уехал. С девушкой с какой-то. Так что вот я тут один в лесу. Рюкзак у меня стоит. Топор. Весь туда в снег ушел.
Здесь тропинка, я здесь уже протоптал дрова, вот там рубил, вот дрова приносил. Ну, такое хорошее местечко. Я на берегу Хопра. Вот он там слева. Чайку сейчас сделаю. Посижу, блин. Тишина такая, что-то и птиц нет. Сегодня ясно, небо голубое, блин. Хотелось бы до вечера остаться, конечно. Звезды, все дела, блин, в лесу. Но один, наверное, не буду оставаться. Спонсор моего похода — компания «Сплав» и фирма «Русский Витязь». Вот на этой штуке я сижу. Взял с собой посидеть. Я стаканчики 2 штуки брал на двоих. Зефир мне там с печеньками. Вот сейчас закипит. И сделаем чайку. Вот. Вот так вот выгляжу. Как русский мужик в бушлате. Жалко, только валенков нету. Валенок. О, чай уже закипает. Короче, Саня мне позвонил. Говорит: Саня, ты где есть? Я ему объяснил примерно, где я нахожусь. Вот он идет. Вот лагерь мой такой. Он пробирается. Вот так вот примерно и я шел. Хотел здесь по льду пройти. Я говорю, там обходи дальше. По тропинке. Там тоже по льду, но протоптанная тропа. Идет. Хорошо, тут костерчик. Блин, телефон прям холодный. Замерз. Саня, ну как тебе дорога? Снега много? Лет 20 еще скинуть нахуй. А я по целине шел, Сань. Я уж чайка тут попил. Я тут шел. А прям по твоему пути где-то и был. Ты прям по моим следам идешь. Говорит, устал. Сколько мне? Литров 20, наверное. Бутыль. Ага. Вот как раз ее нахуй на тележку ёбнуть. Если бы мы заехали в Большой Караж, на той колонке ее полностью залили бы, Ага. нам хватило бы до Балашова ее. Да. И готовить, и все, что хочешь. Летом в Макашевку ништяк мы съездили. Еще поедем. Ну только я говорю, надо готовиться нахуй. Сейчас я с машины разъебусь и начнем. Все, костер мы тушим. Ветер уже темнеет. Мост светится. Сейчас домой пойдем. Вот, после таких походов начинаешь ценить электричество, дома тепло. Думаешь, а вот сейчас дома не было, и тут ночевать. Ну я на камеру по-пионерски тушить не буду, ладно. Это же темно здесь. У меня на голове фонарь налобный. Хорошо прям выручает. Вот сходил я, подежурил в лесу с Саней. Это мы в детстве так ходили, дежурили с товарищем, со Славиком. Жгли тоже костры. Я уж не помню, класс, наверное, 1-й, 2-й был. И вот мы там смотрели, как совы летают ночью. Летом летучие мыши. Вот, и как Славик говорит, если, говорит, огонь, костер жгешь, и если зеленый огонь, то значит оборотни рядом. Вот.
А это вот зеленого огня не было, оборотней мы не дождались. Но сходили все равно хорошо. Первый раз я костер так пожег в этом году. Это вот дорога домой. В Бугачевске светло. Фонарей много, как в Саратове. Освещение хорошее. Вот, и после таких выходов начинаешь ценить тепло и уют в доме.